уж совсем наверх полез. Не попал. Тебя что-то там болтать начало. Че? Тебя там болтать начало. Давай, тебе чуть-чуть осталось. Он едет вообще по красоте. Ну, ништяк. Леха познает эндуро. Ебать тут локацию, я в ахуе. Ты первый раз, да, тут? Да. Ништяк. Ну вот видишь, ты едешь тут нормально. Поехали чуть-чуть ниже спустимся, там постоим. Чуть-чуть ниже спустимся. Ну почти. Засал. Чуть-чуть его стянул. Ну нормально, поехал-то нормально. Тяжко пошло. Скорость потерял. Давай, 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 давай. Ну вот, меня внизу клеем. Не, сейчас там нормально. Я же здесь тоже еле заехал. Не, меня предыдущие две попытки в клее понизу мотать начинает. Ну, песок, колея. Не, нормально. Не очкую сразу. Заебись, не очкуй. Все, давай, последний. Только не разрывай сильно, дай ему тронуться. Можешь чуть назад откатиться. Да, вот отсюда и погнал. Видно, нет? Да, ебать, нахуй надо. Куда меня, блядь, привел? Хард, блядь, какой тут хард, блядь, на жопе можно спуститься. Заебали, блядь. Ха-ха-ха.
Ё-моё. Теперь, блядь, заехать не могу. Хорош! Лёха! Да! Прям в полы, блядь, только на песке не переебись! Да, я на это, я думал, ухожусь, блядь, по колено нахуй проваливаешься. Женё! Оу! Лайтовый выезд, есть отсюда! Конечно, не ссы! Конечно, нет! Не, есть, есть, не переживай! Я сейчас вниз спущусь, и мы поедем в другое место страдать. Я, блядь, не ожидал, что она такая нахуй. Пошел. Леха! Да. В полы давай. Нет. Полы на нейтралке охуел. Сука. А как хорошо покатился, а? Лёх, тебе надо вот до сюда доехать на ходах, вот до этого дерева. Да, я не ожидал, что здесь. Да, здесь все плохо, да, зацепа нет. Почти нет. Не-не-не-не, не копай. Лёха, не копай. Мало ходов. Чуть больше разгончика возьми и все. И сцепу отпускай до конца. Мне кажется, ты ее придерживаешь пальцем. Нет? Нет. Значит. У меня поэтому есть желание кислому наведаться. Потому что как будто бы ты ее поджимаешь. Ой, Женек, у меня тоже такое ощущение. Я понял. Потому что я в ту горку ехал. По звуку он буксует. Ну да, да. А на самом деле нихуя. Ты побольше разгончик чуть туда. Ты чуть-чуть на ту гору заехай, с нее чуть развернись и со второй прям открывайся оттуда, и все, ты заедешь спокойно. Не, Женек, я поеду низом, да. Ну езжай низом-то. Мы туда приедем. Там будет подъем направо и дорога еще налево через бревна. Можешь вверх, да, но, блядь, если ты вот здесь рулем проскочишь. Ноги на подножке. Туда. Тихо. Ништяк. Ну подтолкни его в колею туда и все. Еще немного и садись на него. Стой. Гляди. Давай, раз, два. Садись на него и вот туда езжай. Увидишь, где мотик стоит. А вот туда дальше, да? Вот, да, туда, там переставку и туда. Толкайся ногами. Блять, ну долбоёб, блядь.
Все. Сейчас поедет. Блядь. Да ёб твою мать. Тут да, так себе. Во-во-во, погнал, погнал. Все, ништяк. Почти нифига ты камень выковырил. Чё? Камень выковырил здоровый. Чуть-чуть это. Если дотолкнешься вот сюда, то заедешь. Блять, я, мне кажется, сейчас не заеду. Нет, тут грунт. А так ты нормально ехал, тебе вот чуть повыше и все. Я и думал, у меня сейчас инсульт ебанет нахуй. Да ладно. Жарко, пиздец. Жарко, да. Сейчас смотри, он в камень въебется. Не-не-не, не копай. Вы тут ездили, что ли? Нет, мы только вот... Не, они просто говорят, что здесь с переставками. Я думаю, ну вот они, наверное. Нет, они, может быть, ездили тут. Я, я вот по той. Где вот мы сейчас в центральную заезжали, пробовали. И поверху, да? Уебал. Самый-самый левый. Вот там заезжали. А дальше, по-моему, верхом проехали. Ну да, верхом вот там вот, проезжаешь, я... да. Тут вообще второй раз. А вот эта переставка первый раз. Вот и... Я только совет могу раздавать. Ноги на подножке ставь сам, блядь, тоже хуй пойми, как еду. Я по факту, нахуй. Как ну есть. Да, да, как пойдет. Так, неудачная переставка. Блядь, я его на бок положил, хуй с ним же, да? Да не, ему ничего не будет. Кран закрыл? Ну да. Тут не забудь открыть его. Вот и все, не туда. Оп. На меня смотрел, пойди, да? Не, сейчас прям хорошо, бодро. Фу, бля. Ебать, нахуй. Мамочка, бля. Ну смотри. Конечно, кто может вверх выебать, но вряд ли. Так что вон туда. Еще одна переставка. Отсюда вряд ли. И туда. Да. Фу, на 2Т, да, конечно, полегче. И вот дзык поднял, сам переставился. В плане, блядь, переставок чуть сложнее.
Да ё-моё, вы профессионалы, блин. А? Вон как легко едете. Вообще кайф. Чё-то как ты боком начал. Я промахнулся, блядь. О, Лёха. Я понял. Неудача. Уже заехал. Деваться некуда. Ну да. Тебе главное просто понять, как съезжать, и все будет у тебя хорошо. Меня дело уже покинули. Ну ты без фанатизма, аккуратно, вот так вот, видишь? То есть тут можно вообще пешком спуститься практически. Вот, видишь, на всех тормозах. Оп! Ты, конечно, молодец. Блядь, это загнулось, и ручка все клинит, блядь. Да, это нормально. Что загнулось? Вот эта хуйня. Защит. Там, железка так согнулась, и ручка... Ты знаешь, что сделаю потом? Просто чуть-чуть передвинь и тормозилку, это все, и газюльку чуть-чуть сдвинь, и потом она загнется, и похуй будет. Леха, давай! Леха, вторая! И полный газ! Как вылез? Как вылез сейчас? Фига, Лёха, боец, молодец, хорош. Между двумя клиентами, он прям вот так вот. Вот так вот. Он упал или стоит? Мне кажется, упал. Нормально. Везде подъем. Ну да, да, все, все. Да дождя нет, что, давно. Да ты вообще классно заехал, прям вообще. Я поехал на закрытом крану, бля. Да? Да. Ну слушай, хватило тебя. Я выехал наверх. И он заглох. Газку дал, он заглох. Нормально. Пойдет. А вот там, где ты заехал, трамплинчик, это ты просто скорость не скинул? Или там прям в натуре подброс? Подброс. Ну ты газ не отпускай, и тебя подкинет. Я просто боюсь туда выпрыгнуть. Куда это, куда? Подальше. Я что-то просто закрываю газ, у меня иногда жопа болит. Ну вот ты сейчас прям вообще хорошо едешь, ты прям сейчас заехал ровно, прям четко, блядь, вообще заебись. Ну вот меня не размотало, поехал. Ну да, и ты прям хорошо поехал. Дряни не поехали. Да я не знаю, что тут уж не прям так. Ну, так да. Тем более везде можно объехать. Тем более, да. Леха вообще едет здесь на зарях первый раз и везде заезжает прям с кайфом. Мне кажется, Леха, ты похудел, у тебя щеки втянулись. Я говорю, ты похудел, у тебя щеки втянулись за эту катку. Че у вас там? Ох, что это коварное бревно. Лучше снизу пробуйся опять. Лёха, въедешь? Почему? Второй нет? На первый ехай. Коробки пизда, наверное, Лёха. Хорош. Ебать, как он вовремя ушёл. Нет, нормально, всё. Ну, если вот там проверю, иди. Ну, кусты. Не проедешь ты там, езжай через бревно. Что? Через бревно езжай, только левее езжай. Ну вот где, сук торчит. Да, вот на сук и туда езжай, только вот об кусты не ударься, проехай просто и все.
плохо, блин, а? А говорил, не заеду. Ты ноги не убирай с подножек, вон там как тебя расшвыривать, старайся балансировать. Лёх! Всё, давай, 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 газуй. Вниз поехал. Но... бревно тяжеловато. Да у меня, блядь, сил нету нахуй. Ну попробуй его сейчас вот так перекинуть. Блять. Блять. Ой, ебаный в рот, тут высоко, пиздец. Просто нахуй. Стой. Там еще вторая, блядь. Сука, на подножку сел. Погоди. Ох, блядь, вот это техник. Легче, чем на моем заезжать. Меняй. Вообще прикол. Оп. Но он низенький, ноги достают, красота. Опа. Ебать, дерзкий какой, блять. Даже на нем не достаю. Когда сил нет, это вообще. Это я тебя понимаю. У него мотор, блядь, ты такой же, как у меня, да? Только с баланс валом. Ты чё? Вот сейчас газуешь и... газуешь. А, блядь, я назад поскину. Тяга паровозная, блядь. Ну, вообще прям это легко. Ноги достают, как кайф. Пацаны что-то там кувыркаются на спуске. Торможу тремя тормозами. Все правильно, все правильно. Аккуратно. Ебать, твердо. Я вообще не могу, блин. Вообще держать охуй. Я тебе говорю, пиздец. И подъем сейчас будет такой же ебанутый. Нет, там лайтовый. Главное, там ты... не обязательно его вверх лупить, я его никогда вверх не заезжал. Там просто правее уйдем. А, еще это... раз вниз спустимся и все. Правильно или нет? Да, да, да. Вот это? Не, не, ну там, да, подальше. Все нормально. Туда вон вниз укатывайся, разворачивайся, если что. Че, были что ли тут? Да. Ну. А че грустные такие?
Оп-оп-оп-оп-оп, надо было больше газу. Чтобы он на задний встал. Больше газа надо было, чтобы он на задний встал, и ты прям туда бы залетел. Блять, ну что такое? Почему, блядь, я надо? А вот это вот зря. Сейчас, погоди. Сейчас Кирюх подними. Да Кирюх он сильный. Кирюх, блядь, не едет. Кирюх его только таскает, блядь. Да нормально. Петушня, блядь. Ебал, блядь. Можно сдохнуть, блядь, пожалуйста. Да все, сейчас обратно уже поедем. Испугался. У тебя сейчас прям заднее колесо стащило по этим. Вот и пиздец, вообще у него вообще бокового нет зацепа. Вот баллон надо менять. Давай, давай, открывайся. Газу, газу, газу. Блять, чуть больше надо было. Да. Не угадал маленько. А ты прям передним колесом, давай. Давай. Ништяк. Бля, это что он такой тяжелый-то, блядь? Сука. Да ну нахуй.